Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами будем читать рассказ «Фонарики». Ясный солнечный день, выдался воскресенье. Папа взял Шурика в сельмаг и купил ему электрический фонарик, который сын давно просил. По дороге довольный Шурик долго светил в лицо своему отцу, а во дворе восхищенным ребятам. Восхищенные ребята побежали к своим родителям просить деньги на фонарики. Все ребята купили фонарики и радостно засветили в лица своим родителям. Родители жмурились и умилялись, а дети прыгали и смеялись. Потом они светили в лица друг другу, в морды кошкам, собакам, коровам и лошадям, в глаза петухам, курицам, гусям и индюкам, а также на букашек и козявок. На все вокруг светили без передышки. Собаки скулили и лаяли, кошки ничего не понимали, курицы тоже не понимали ничего. И сами-то ребята ничего не понимали, тратя батарейки попусту. Хотя бы вечера дождались. Куда там? Светили вместе с солнцем. Не то делаем, понял Валерик. Давайте будем зажигать фонарики в карманах друг у друга. К примеру, я свой фонарик зажгу в кармане у Алексея, а Алексей свой карман, то есть свой фонарик зажжет. Нет, в моем кармане. Я сам в своем кармане зажгу свой фонарик, заорал Алексей. Зачем же мне его в чужой карман пихать? И ребята уже вовсю зажигали и выключали в своих собственных карманах свои собственные фонарики. А ну-ка, я в твоем кармане зажгу, сказал Алексей Валерику. Ага, что я говорил, так интересней, заорал Валерик, поставляя в свой карман. Менялись фонариками и зажигали во всех карманах. Не то делаем, совсем офонарели. Айда в подвал, заорал Валерик. Ребята кинулись в подвал и долго там светили друг другу в лица. Вконец ослепленные, они вылезли на солнце, и самый маленький Алеша закричал: «А у меня, ребята, сам фонарик офонарил! Клянусь, совершенно не зажигается!» Ребята стали пробовать свои фонарики, у некоторых еще горели. «Ничего, — сказал Валерик, — приобретем батарейки и снова вперед!» И ребята побежали за новыми батарейками, и пошло все сначала. Но в скорости Алешу позвали домой, хотя ужасно не хотелось уходить от своих товарищей, потому что у него еще горел фонарик. Хотя кошки и собаки попрятались, петухи и курицы разбежались, козявки и букашки влезли в землю, а вот индюки никакого внимания на фонарики не обращали, и поэтому светить на них было совсем неинтересно. Но фонарик у Алешки весь горел. На другой день утром Алешка сразу вспомнил о своем фонарике. Папа с мамой ушли на работу, а бабушка еще спала. Обычно она собирала внуков в школу. Алеша ходил в 1 класс. И вот первым делом, проснувшись, он осветил своим фонариком настенные часы. Как раз в это время бабушка обычно просыпалась. Но вчера она, наверное, умаялась за день и продолжала спать. «Не буду включать свет», — решила Алешка. И он тихо вышел на цыпочках в другую комнату, освещая путь фонариком. Сам умылся, оделся, попил молока, уложил в сумку книжки. «Вот он где фонарик пригодился», — подумал Алешка и спрятал его под подушку. Интересно, что сейчас другие ребята делают со своими фонариками? «Вставай, Алешка!» – проснулась бабушка. «Спи, спи, бабуся!» – ответил внук и вышел из дома. Вот и все, прочитали мы с вами рассказ. Понравился? Да! До свидания, ребята!